Абрамовне Орловой, Елене Ивановне Зинакуровой, Надежде Витальевне Резник, а также их ученица Нелли Пантелеевне Мастерю и Надежде Витальевне Резник. 28 не будем плюсовать года. Душе всегда мы юность носим. Живем без возраста, без бед, ведь интернациям нечего бояться. И сколько мне было нам лет, душе всегда нам 18. Дорогие выпускники, учителя, гости, спасибо вам что вы пришли на день рождения родной школы, что вы не забываете ее. Сегодня вы переступили порог родной школы, чтобы встретиться с школьными друзьями, учителями. Сегодня вы вернетесь в незабываемые школьные годы. Вы побываете в своих классах и почувствуете себя учениками. Я закончила эту школу и стала учителем английского языка благодаря этой школе, родной школе. Здесь работали и работают прекрасные учителя. Я горжусь, Я горжусь с тобой. Я горжусь тобой, школа родная, Мне тебя никогда не забыть. Ты научила меня учиться, трудиться, не жалея сил. Теплее человеку, в дорогах тяжелых, в суровых бою, и где-то на свете здесь школа родная, здесь школа любимая его. С праздником, дорогие! Я желаю вам хорошего настроения. Я желаю вам, чтобы вы хорошо сегодня поглядели себе то же самое. Да. С днем рождения, дом родной. Свечу, свечу веры директоров нашей школы Владимира Петровича Косовского, Татьяну Петровну Владышенко, Наталью Владимировну Савельеву. что заместитель интеллекта. В общем-то, стоим в управлении, да, в руководстве школы. Ведем этот наш школьный корабль, который последние 6 лет называется «Флотилия». Будем говорить, в общем-то, так. Сама себя, сами себя оценим довольно успешно. Да? И... что мы достигли уже какой-то высоты такой, которую, в общем-то, можно дальше успокоиться. Что такое школа? Школа это любовь. И все то, что сегодня было сказано, было очень верно сказано. Поэтому не хочется повторяться. Но хочу только сказать: на чем держится школа? Школа держится на вере надежде и любви. На вере, надежде и любви кого? Учителя. Всех работников школы. Нельзя исключить. И иногда, когда у меня не бывает, я говорю, директор нет в школе, его не заметит. А вот когда нет нашей Светланы Даниловны в школе или повара, сразу все почувствуют. И поэтому учительское сердце, оно огромное. Может быть, оно анатомически и не очень велико. Но настолько оно любви обильно, настолько оно, будем говорить, мудро, потому что человек мудр, может быть умом, но я считаю, что больше сердца. От того, сколько любви и добра накопилось в сердце, от того, таким будет добрым мудрым, неповторимым будет учитель его мудростью, только его любовью огромной и огромной верой. Правильно сказала Галина. Школа гордиться своими учениками. Мы действительно гордимся. Вы знаете, вот я говорю, а вот у меня сердце, у меня вот сюда подходит комок и слезы приходят в глаза. Потому что я счастлива от того, что я увидела уже своих выпускников с 85 -го года. Я счастлива от того, что я узнала некоторых из своих выпускников, приходя в школу и встречаясь в школе, когда я работала в Приморском районе. То есть, в общем-то, вот эти, прежде всего, такие близкие родные глаза. Вот может 是 Образ забыть, лицо. Но когда на тебя посмотрел человек, ученик, твой ребенок, именно твой самый, ты его моментально вспоминаешь, что-то там, и поэтому вот эта память учительская большая, вот эта ее большущая любовь и глубокая, она и держит школу. Мы сегодня зажигаем свечи, свеча детства, юности, зрелости. Скажите, а что же связано со школой? А именно детство, а именно юность. Тогда, когда в человеке зарождается, все то важное и главное, что обеспечивает ему дальнейшую жизнь, это его становление, это его личностные качества. И поэтому, естественно, что выходя из стен нашей школы, выходят только добрые, честные, мудрые, доброжелательные, человечные люди. Мы не будем сейчас говорить, что у нас было много выпускников. И сегодня у нас есть выдающиеся люди, которые закончили школу уже в этом. В 2000-х годах уже кандидаты наук есть, уже есть мастера и чемпионы мира. Есть у нас прекрасные своего дела, о которых уже сегодня знают в городе. Скажите, пожалуйста, ну разве ж не гордиться? Да гордиться! Да от этой гордости сердце становится необъятным, сердце становится вселенским. И я желаю вам всем крепкого здоровья, большого человеческого счастья, огромной любви неиссякаемой, всего самого доброго. И перед вами, дети, мы вами гордимся. И мне очень хочется перед нашими учителями будем говорить, я учитель, преклонить колено. Спасибо вам за ваш неутомимый труд, за то, что вы вкладываете, за то, что вы стараетесь. Случайные люди в школе не задерживаются. Приходят только люди от Бога. И как сказано в Писании, учитель и врач ⁇ это люди от Бога. И поэтому в школу приходят люди от Бога. И дай Богу вам Бог крепкого здоровья вам, благословение. Всего самого-самого доброго. А 65 это не года, потому что в школе живет детство и юность. И с юностью вы уходите на всю жизнь. И мы остаемся всегда молодыми, красивыми и юными, потому что вы у нас есть. Спасибо вам.